Заемщикам необходимо погасить просроченную задолженность. В Магасе обсудили итоги работы Фонда поддержки предпринимательства. Дары осени на прилавках. Ученики Магасского лицея провели ярмарку и посадили деревья. Сезон скачек завершен. В Сумже прошли последние в этом году соревнования на лошадях. На телеканале «Ингушетия» информационная программа «Новости-24», в студии Амирхан Зортов. Здравствуйте. В Сочи завершает работу грандиозный фестиваль молодежи и студентов. Этот форум вызвал большой интерес и уже побил рекорд по числу стран-участниц. Гости, приехавшие со всех уголков света, совсем скоро отправятся по домам с огромным багажом новых впечатлений и знакомств. Ну а пока они все еще пользуются возможностями посетить семинары, дискуссии молодых и активных ребят с разных континентов. Объединяет спорт, людей творческих, музыкальные мотивы. Сегодня был последний и заключительный день фестиваля. Тема его стала «Россия». Глава региона провел встречу с директором Фонда поддержки предпринимательства Ингушетии Абубакаром Киевом. Руководитель микрофинансовой компании проинформировал Юнусбека Евкурова об итогах деятельности фонда. Он сообщил, что на сегодняшний день портфель по микрозаймам составляет около 262 миллионов рублей. Глава Ингушетии поинтересовался работой фонда по взысканию задолженности по микрозаймам. Директор некоммерческой организации сообщил, что всего в фонде на взыскание просроченной задолженности числится 338 дел на общую сумму задолженности более 128 миллионов рублей. Юнусбек Евкуров отметил необходимость проведения разъяснительных работ с заемщиками по погашению просроченной задолженности. За 9 месяцев этого года всего просроченной задолженности составляло 338 дел на общую сумму 128 миллионов. Из них 248 исков было подано за эти 9 месяцев. По ним была проведена работа. Из 248 исков на сумму 69,2 миллиона рублей решение судов вынесено в пользу фонда по 172 делам на сумму 36,9 миллионов рублей. Из этих средств взыскано уже судебными приставами 1,7 миллионов рублей. Вы проведите совещание с участием судебных приставов, пригласите владельцев должников и всех предупредите. Меня волнует стабильность, или отсутствие стабильности. Вот это меня волнует. У вас было там 239 миллионов, и портфель увеличился на 9,6%, там стало 262 миллиона. Но это тоже меня не особо успокаивает. Вопрос в другом, а какой должен быть портфель? Таблицу мне покажите регионов России, ну, Северо-Кавказского округа. Нет, нет, хорошо. Вот чем не важно. Сегодня свой день рождения отмечает член Совета Федерации Федерального собрания от Ингушетии Мухарбек Дидиков. С очередной годовщиной политического деятеля на своей страничке Instagram поздравил и глава республики. Юнусбек Евкуров отметил, что Мухарбек Ильясович, опытный государственный деятель, на всех этапах трудовой деятельности проявил себя как настоящий профессионал. Сегодня он вносит большой вклад в законодательное обеспечение социально-экономического развития нашей республики, в приумножение традиций отечественного патриотизма. Убежден, что знания, опыт и авторитет Мухарбека Ильясовича будут и впредь способствовать решению важнейших задач государственного уровня, отмечает Юнусбек Евкуров. Стартовал республиканский турнир по дзюдо среди юношей. Соревнования проходят во Дворце спорта. За кубок спорткомплекса в разных весовых категориях борются 350 участников. Это представители городов и сельских поселений региона. Турнир продлится 2 дня. Материал нашего корреспондента. Иса Хамхоев, как и сотни других любителей дзюдо, с утра спешит во дворец спорта, чтобы поболеть за дзюдоистов, среди которых выступает и его 11-летний сын. Присутствие отца подбодрит юного спортсмена, считает Иса. Поддержка родных бесценна, но для того, чтобы попасть в зал, необходимо сначала приобрести билет. Билет Исасей, аж интересно уже. Думаю, сегодня желающих очень даже много будет. Перед официальным открытием турнира во Дворец спорта прибыли почетные гости, председатель правительства Ингушетии Руслан Гагиев и министр спорта Дауд Алхазуров. В холле дворца состоялось еще одно важное событие – открытие музея спортивной славы.
Здесь представлены кубки и награды самых именитых ингушских спортсменов, которые своими блестящими победами прославили республику на весь мир. Среди них и серебряный призер Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро Калой Картоев. Конечно, эта идея очень хорошая, так как музей спортивной славы не даст забыть нашим подрастающему поколению про результаты ингушских спортсменов. И для людей, которые будут к нам в гости приезжать, их можно провести экскурсию. Открывают республиканский турнир «Звезды ингушской эстрады». Среди почетных гостей здесь и заслуженный тренер по дзюдо Яхья Мережков, и именитые ингушские спортсмены. Поболеть за дзюдоистов собралось более 200 зрителей. В турнире принимает участие 15 команд, каждая из которых представляет свой город, район или сельское поселение. 350 участников выступают в 8 весовых категориях. По мнению судьи турнира Магомеда Камурзоева, эти соревнования для юных дзюдоистов послужат удачным стартом и не только. Хорошую перспективу на будущее. Уже можно серьезно заниматься спортом, если уже есть первые азы. На него уже больше будет внимания со стороны тренеров. И как бы уже формироваться начинает ребенок. Для выполнения приемов в дзюдо не обязательно обладать внушительной массой или физической силой. В этом единоборстве главная техника. Турнир начинается с младших возрастов 2006 и 2007 годов. Первыми на татами выходят дзюдоисты весовой категории 28 килограммов. В начале схватки противостояние равносильное, но спустя некоторое время свое преимущество демонстрирует спортсмен с белым поясом Мансур Гуриев, которому судьи и присуждают победу после удачного броска. Я занимаюсь дзюдо 1 месяц. Я второй раз участвую в таких соревнованиях. Ну, слегка устал. Первая схватка была не такая уже сложная. Схватки проходят сразу на 2 коврах одновременно, что придает еще большую зрелищность турниру. А тем временем на татами А выходит следующая пара спортсменов. Это уже весовая категория 29+. Аушев из спортивной школы Назрани против Мальсагова, представляющего дворец спорта. Активную подготовку и стремление к победе с самого начала демонстрирует спортсмен в белом кимоно, который, к сожалению, быстро устал и перестал обороняться. Итог схватки. Несмотря на то, что в турнире участвуют только юноши, соревнования получились очень зрелищными. Подводить итоги еще преждевременно. Впереди еще один соревновательный день, который и определит победителей и обладателей Кубка Дворца спорта «Магаз». Исуп Гелесханов, Тимур Карахоев, Новости 24. Одна из 3 главных задач выполнена, дерево посажено. Следующей весной во дворе лицея «Магаз» зазеленеют деревья, высаженные общими силами коллектива общеобразовательного заведения, учениками и родителями. Кроме того, в лицее прошла ярмарка «Дары осени». Обо всем по порядку расскажет Светлана Томова. Не только радовать глаз, но и приносить пользу здоровью будет теперь аллея вокруг лицея. Около 100 саженцев кудрявой ивы, рябины и хвойных деревьев будут украшать двор общеобразовательного учреждения. Второклассник Ибрагим Балхаев сажает свое первое дерево в жизни. Акция вызвала у школьника большой энтузиазм. Я сажаю дерево, чтобы в нашей школе было очень красиво. Не отстают в посадке саженцев и родители. Такие акции, по их мнению, важный момент воспитания ребенка. Выращивая деревья, дети учатся по-настоящему заботиться о природе. И если удастся воспитать экологически грамотное поколение, то за будущее планеты можно будет не волноваться. Вот это надо развивать детям, чтобы они привыкали к труду, привыкали, что посадил, потом увидел результат. Чтобы вот это было наглядно, нужно их всегда. Если что-то есть, мероприятия какие-то, нужно обязательно. Мне очень приятно находиться на этом месте, принимать активное участие. Ведь несмотря на то, что мы обучаемся в этой школе, это для нас большой плюс. Даже в дальнейшем, после окончания школы, посетив эту школу, нам будет приятно посмотреть, как уже выросли наши посаженные деревья, то есть работа, сделанная нами. Ну а тем временем на другой стороне двора проходит ярмарка «Дары осени». Каждый класс здесь старается отличиться от других. К этому вопросу родители тоже подошли креативно. Подходи, народ, покупай, народ, на ярмарку 5 августа! Фрукты
торты, пирожные и соленья. Прилавки просто ломятся от обилия вкусной еды. Все представленные явства приготовлены руками школьников, правда, тоже не без помощи родителей. Покупателей стараются привлечь угощениями. К примеру, эти пятиклассники точно знают, что хорошая реклама – двигатель торговли. Очень щедрая такая, все отдают за труды. И на праздник, урожая, принесли ее цветы. Мы очень много трудились, готовили все. Мы рисовали плакаты, делали поделки. Некоторые из мам готовили пирожки, булочки. Помимо угощений, здесь представлены и различные поделки. Это ярмарка – возможность для детей раскрыть свои таланты. К мероприятию школьники готовились долго и каждую поделку создавали с любовью к родной школе, которая совсем скоро отметит небольшой юбилей. Мы специально выделили время, чтобы хорошо подготовиться к этой ярмарке. Сделали красивый плакат, решили принести разные соленья, продукты. У нас все получилось, я думаю, потому что товар в обиход пошел. Все мероприятия приурочены к предстоящему 5-летию лицея. Как отмечает директор Ада Газдиева, ребята с родителями проявили огромное желание участвовать как в посадке деревьев, так и в ярмарке. У нас ярмарка и высадка деревьев, они приурочены к мероприятиям, которые посвящены 5-летию лицея. В этом году мы празднуем свое 5-летие. И посадка деревьев, акция «Посади дерево». В этой акции приняли участие все классы. Это у нас 45 классов с 1 по 11. Очень активно включились в эту работу родительские комитеты, детки сами, ученический совет. Год экологии чувствуется с каждой акцией, проходящей в школах России в 2017-м. Его цель – научить подрастающее поколение заботиться об окружающей среде и любить все живое вокруг. Организаторы сегодняшних акций надеются, что через десятки лет в этом дворе вырастут большие деревья, а из выпускников лицея – полезные обществу люди. Как известно, деревья являются главным источником кислорода, которым питается человек. Каждый из нас должен в своей жизни посадить хоть одно дерево. От этого мир станет только чище и красивее. Светлана Томова, Адам Даллаков, Новости 24. В Ингушетии закрыли сезон скачек. Последние в этом году соревнования прошли в Сунже. Участвовать в них мог любой желающий. Скачки проходили в 2 этапах на дистанциях от 1600 метров. Поездить верхом на лошади смог и мой коллега Залимхан Калоев. Участники скачек взволнованы, чей конь окажется резвее, остается гадать до финального заезда. Всех участников объединяет главная страсть к лошадям. У Салмана Мархиев в конюшне более 30 таких красавцев. На эти скачки мужчина отобрал самых лучших. Чистокровные, все красные, паспорт узде, кошеден, гори, чистокровные, айриды. Дал дерхуду хулады, бичхов, хордел видеди, халдиш дунады. Отчет до 3 и старт. Ближайшие несколько сотен метров для жокея нет ничего, кроме своего скакуна и дороги. Цель – выиграть забег у своих соперников на дистанции в 1600 метров. Жокей и скакун на время забега должны стать единым целым. Без такой гармонии успеха не добиться. С этим правилом согласен и всадник на лошади под номером 1 – Хамзат Героев. Этому юноше всего 17. Несмотря на то, что он сумел одержать победу среди жокея с 20-летним стажем, успех обеспечили ловкость как самого наездника, так и отличила подготовка коня по кличке Грант. Это, конечно же, не Лада Гранта, но в скорости железному тезке не уступит, отшучивается Хамзат. Победителей и призеров отметили приятными презентами. Организатором мероприятия выступил Магомед Богатырев, который не так давно создал клуб всадников под названием «Дикая дивизия». В их ряды вступить может любой желающий. Единственное и обязательное условие – наличие лошади. Организовать скачки время от времени. До этого скачки высококровных верховых лошадей была. Сейчас полукровок. Так, для души. Организаторы не ожидали, что скачки соберут такое количество участников. Важно и то, что на это мероприятие пришло посмотреть и огромное количество зрителей.
любитель Мардар, Гурли, уже почти, как говорится, дикий девиз, профессионал, шадрилах, то мы самук должны гер. Главной целью конноспортивных соревнований является пропаганда этого вида спорта, ведь в недалеком прошлом каждого горца с малых лет приучали к верховой езде. Конные скачки в Ингушетии всегда были в почете. Давние времена без скакуна джигита даже не воспринимали всерьез. Однако время течет, и теперь не каждый сумеет даже оседлать и лошадь. Помимо зрелищности этого вида спорта, езда на лошадях очень полезна для здоровья. Врачи делятся, что этот вид спорта влияет на укрепление позвоночника, оказывает положительное воздействие на кровеносную, нервную, дыхательную и эндокринную системы. Зелимхан Калоев, Рахман Цуров, Новости 24. Ингушетия получит дополнительно более 5 миллионов рублей на обеспечение отдельных категорий граждан лекарствами. В России увеличен объем субвенции на эти цели. Помимо лекарств, в этот перечень входят также медицинские изделия и специализированные продукты лечебного питания для детей-инвалидов. Соответствующее распоряжение подписал премьер-министр Дмитрий Медведев. Объем субвенции увеличен почти на 720 тысяч рублей в связи с увеличением числа граждан, имеющих право на получение государственной социальной помощи. В Назране ведется строительство многоквартирного дома. Новостройку возводят по европейским стандартам. Она будет состоять из 18 этажей. На первом этаже планируется разместить торговые павильоны. Сроки сдачи объекта уточнял наш корреспондент. Самый сложный этап строительства уже позади, и у будущего 18-этажного дома появилось очертание. Дом строится в рамках инвестиционной программы «1000 квартир». Он рассчитан на более 200 семей. На близлежащей территории у нас будет детские площадки, автостоянка и дом для гостей, приема гостей. Когда планируете закончить? Данный объект мы планируем сдать конец 2018 года. Новый дом строится на месте, где располагался старый. Жильцов власти города давно переселили в новые дома, позаботившись о дополнительной жилплощади для каждой семьи. В этом доме будет 230 квартир, от однокомнатных до трехкомнатных, с современной европейской планировкой и красивым видом на центр города. Строительство многоквартирного жилого дома ведется по программе «1000 квартир». Каждый человек, который изъявит желание, может приобрести квартиру. Договор заключается непосредственно напрямую с Минэкономикой. Человек, который хочет приобрести квартиру, должен иметь постоянный доход. Завершить строительство планируется до конца 2018 года. Новый дом будет отвечать всем необходимым требованиям. Это скоростные лифты, работающие на автономном генераторе, удобные подъездные пути, просторные подъезды, парковка, детская площадка. А на первых этажах здания разместятся торговые павильоны. Ферида Миржоева, Фатима Галаева, Мейрбек Миржоев, Новости 24. В Сунже проходят открытые турнирные поединки по грэпплингу среди юниоров и юношей. В нем участвуют молодые спортсмены разных весовых категорий. Несмотря на то, что изначально турнир нес статус регионального, к нему подключились и спортивные клубы соседних республик. На соревнованиях побывал наш корреспондент. Настрой соперников боевой. Каждый спортсмен готов выложиться на максимум. После 3 минут поединка право выйти в финал получает Ахмед Катаев в возрастной категории 2002 и 2003 годов. В грэпплинге юниор совсем недавно он отдает предпочтение вольной борьбе и боксу. На экране очередной бой. На ковер вышли Адам Зауров и Макс Змулин. Весовая категория 50 килограмм. Возрастная 2004 и 2005 годов. Зауров искусно держится на ринге. Он уверенно вырвал у соперника большее количество баллов и одержал победу. Но это всего лишь начало. Все самое сложное ожидается в финальном поединке. А Магомед Аздоев увлекся самбо всего месяц назад. Он, как и большинство его сверстников, пришел в спорт добиться успеха и научиться давать отпор обидчикам. Судя по всему, у Магомеда это получится, ведь одержать победу в этом раунде ему не составило труда. Он хорошо меня изучал, я еле выбрался. Ну, парень, в принципе, хороший спортсмен. Грэпплинг стремительно развивается в нашей республике. Это боевое искусство, основой которым служит борьба в партере. Приемы современного грэпплинга были созданы на базе вольной борьбы, дзюдо, самбо и бразильского джиу-джитсу. Ребята очень сильные, с соседних, с братской республики, с Чечни приехали очень хорошие ребята. Есть призеры мира,
призер России, чемпионы мира есть даже среди вот участников. Есть ребята с Кабарды приехали, с нашей республики, с многих залов приехали ребят. Турнир будет проходить еще один день, а завтра на ковер выйдут спортсмены уже другой возрастной категории – 99-го, 98-го, 2000-го и 2001 годов в 10 весовых категориях. Зелимхан Калоев, Рахман Цуров, Новости 24. Такой была информационная картина уходящего дня. Оставайтесь на канале Ингушетия.